Всем привет, ребята, с вами Вадим И в сегодняшнем видосе я вам расскажу Как сделать утку в домашних условиях Итак, начинаем Для того, что, чтобы сделать утку Нам нужно э, Один цвях, э, всякие такие Железки и болоток э, Бобину нити И э, какую-то палку Ну да, я его э, Почистил от э, всяких э, Веток И будем начинать эту палку и очищаем от кожуры, чтобы было красивее. Готово, я уже обтесал всю палку с помощью сокира. Вот такой маленький. Да. Итак, и приступаем к нити. Берем нить и начинаем э, эту концовочку обматывать. Обмотали, наконец-то, и теперь э, любую концовочку обрезаем готово обрезали и теперь забыл вам сказать для чего я взял вот такую штучку ну вот такую э, железячку для того что оно играло в ну, роли гачка но ну, если у вас есть гачок в дома то вы можете прикрепить до той ему Ну, короче вы поняли теперь начинаем из э, этой э, штучки делать э, гачок итак Сейчас будет гачок. Готово. Ми сделали этот гачок і ще заодно поцепили. І так ну еще забувся вам э, сказати для чого э, для чего я взяв вот таку э, вот як, як я вже. Не знаю як інструмент, э, ну, предмет здесь. Э, Саморис чи що там. Коротше, для того, чого Для чего я взял этот, этот пример Для того, что все, надо тут в конце, вот тут, вот тут прицепить вот такую штуку, чтобы мы вешали гачок и чтобы вы не плутались и не, э, не терял этот гачок за и Итак, сейчас мы прибьем и все будет готово. Вот я уже забыл. І тепер я вам покажу е деяку фішку. В чому же та фішка? Ви можете ось, ось взяти крючок, він, вам не видно. Коротше, зараз, подождите. Ви ось так. Ви б могли б цей себе ось так. зацеплять и эту нитку можно, ну, эту нить можно еще заматывать. Итак, сейчас мы будем еще его тестировать. Итак, погнали. Вот все, это удочка. О, все, Вот все, как издалека. Короче, вот все, зацепку. Зацепку. Так. Так, так. Зацепли оба, оба зацепило, бачите, все зацепило и отдал, конечно, у явно явный крючок себя трошки сгинулся. Итак, ну если вам нравится этот, э, ну, эта удочка, то ставьте лайки, ставьте палец вверх, этот палец, ставьте вверх. И жмите на колокольчик, чтобы не пропускали видео. И подписывайтесь на канал. Ну, ставьте лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.